На мой взгляд, прекращение военной такой активной фазы боевых действий, оно все-таки очень важно. Потому что есть третий план, который на самом деле, мне кажется, вот и есть тем планом, который осуществляют Соединенные Штаты и коллективный Запад, используя этот штамп, который у нас стал. Прежде всего, Соединенные Штаты. И план этот весьма не дурен, на мой взгляд. Заключается он в том, чтобы как можно больше затянуть войну. И они это делают. Значит, им это выгодно. Они это делают, поэтому Зеленский уходит от любых переговоров. И, строго говоря, и не будет. Он и не признает ни капитуляции, ничего не признает. Он только будет туда-сюда. Они будут продолжать накачивать. В условиях, когда мы видим, что все-таки, ну, видимо, не вполне неуправляемая Украина сегодня. И ВСУ управляемая. Так, производит впечатление, не знаю, там, Семен Аркадьевич лучше, наверное, как военный человек нам расскажет про это. Я так, как обыватель говорю, то затягивая войну, что они добиваются? Ну, во-первых, меняется общественное мнение внутри России. Людей, понимаете, это шокирует. Эти массы беженцев, вот эта гуманитарная катастрофа, люди применяют на себя. А если бы мы были на этом месте, это начинает действовать на людей. И, как говорится, довод о том, что это нацисты делают, но он, так сказать, как бы такой для многих, как бы не вполне убедительный, строго говоря. Все равно многие применяют это на себя, на наши, как говорится. Тем более у нас народ-то воспитан в этом духе, гуманистическом, как говорится. Поэтому это начинает действовать. Плюс к этому может, конечно, начать действовать экономические санкции. Они, видимо, начнут действовать, и серьезно начнут действовать. Нехватки. Ну, мы уже знаем, скупается все это. Наверное, будут нехватки. Многие, оказывается, товары мы не делаем, причем самые простейшие. Так сказать, значит, нехватка, значит, безработица. Когда Дмитрий Сергеевич говорит, что это война США с Россией, это однозначно так. Они ее готовили. На мой взгляд, учитывая то, что я сказал, о том, что мы видим, что им выгодно затягивание военной фазы операции. Ее каким-то образом надо заканчивать. Ее надо заканчивать. Если мы достигли демилитаризации, если мы достигли того, что Донбасс освобожден, или практически освобожден, надо это завершить, то, на мой взгляд, этого достаточно для того, чтобы главные задачи наши были выполнены. Самое главное, что я повторяю, что чем дольше длится военная часть операции, тем более выгодно это американцам. И это в конечном счете для нас весьма опасно. Завершение военной операции стабилизирует все-таки ситуацию в стране. Значит, я согласен с Кареном. В нашей истории были такие случаи, когда мы вводили войска, а потом вводили, разгромив основные базы. Я считаю, армия выполнила свою задачу по демилитаризации страны, разгромив основные силы, технику вооруженных сил Украины. Армия выполнила задачу, честь и хвала. Дальше, что касается денацификации и так далее, это дело самих украинцев. Мы не можем за них там все это делать. Это не наша задача, это их задача. Мы можем помогать каким-то образом, я не знаю, каким образом, но не более того. Мы не можем там находиться больше, чем надо. Сейчас все заговорили то, что я тебе полгода назад, год назад говорил о возможности партизанской войны. Мы что, хотим влезть туда в новый Афганистан, только еще хуже? Там население больше. И оно более продвинуто в плане обращения с оружием. Нам это не надо. Хватит мы вот это сам. Армия выполнила задачу. Пусть работают дипломаты, какие-то другие структуры и решает эти задачи. Армия, я еще раз говорю, 101 раз, не может быть инструментом решения всех задач. Она решает только свои конкретные задачи. Она их решает, честь и хвала, но не более того. Мы сейчас не обсуждали, что говорит Павел Николаевич. Вы высказывали свое мнение, правильно? Вот я высказал свое мнение, Карен высказал свое мнение. И мы должны исходить именно из этого.